So we will, I think it's too late to do a theory. Я думаю, что сейчас уже слишком поздно для того, чтобы с теориями разбираться. We'll save that for tomorrow. Мы оставим что-то на завтра. I'm going to show you a short clip of this therapy session. И я вам сейчас покажу короткий клип с терапевтической сессией. Emotionally focused therapy. Вот это самая эмоционально сфокусированная терапия. With the founder of emotionally focused therapy. Которую проводит основатель этого подхода. Sue Johnson. Sue Johnson. And by the way, she wasn't the only founder. She did this with a guy named Les Greenberg. И она, she wasn't the only founder. She wasn't the only founder. Она не единственным была основателем этого подхода. Les Greenberg from the University of Toronto. Был еще Les Greenberg из университета Торонто. With Sue Johnson. Вместе с Sue Johnson это разрабатывал. Sue got famous in the world. И Sue как раз очень известна по всему миру. And Les is famous in the American Psychological Association. И меньше известна в американской психологической ассоциации. Because he's more academic. Потому что это американская, она такая более академическая. But it is emotionally focused therapy. Но эмоционально фокусированная терапия. The whole approach to therapy is based on attachment. То есть весь процесс терапии, он базируется на привязанности. And each person's need for attachment. И каждый человек нуждается в ней. Which she often articulates. И она открыто артикулирует. As knowing your partner has your back. Знать своего партнера, то есть она говорит о том, что это терапия, когда ты знаешь своего партнера as your back. Yeah, as your back. Как твою спину. I've got you covered. Типа, ну то есть у меня есть спина, у меня есть защита. Whatever's going on with you, I'm aware and I've got you covered. I'm going to protect you. I'm going to love you. I'm going to. Все, что с тобой бы не происходило, я тебя буду защищать, я буду тебя любить, и я буду как бы твоей спиной. I'm going to try to understand exactly what you're feeling and respond. Я буду пытаться понимать, точно понять, что ты чувствуешь, и отвечать на это. In a way that matches that feeling. Так, чтобы это соответствовало вот этому кругу, этим чувствам. Yeah, the completed circle we've been talking about. Это полный круг, о котором мы говорили раньше. And we've now seen several examples of it getting disrupted and repaired. И сейчас несколько примеров мы увидим того, как вот этот круг был прерван, а потом был восстановлен. So Sue Johnson's approach and EFT's approach. Approach Sue Johnson and EFT. Этот подход. Sue Johnson. Эмоционально фокусированная терапия. Identify the emotions and repair. Он связан с тем, чтобы связывать между собой эмоции и привязанность и вот это восстановление. Okay, so I'll just any questions before I show the video. Если какие-то вопросы, прежде чем я покажу видео. I think it's 5 minutes. Я думаю, что 5 минут. Love you. That would be okay. I don't need to hear if your theory said it's right. I don't even need to ask who's right. I don't need to always be right. I would just like to be her. I'm sorry. I hear that you feel that way, Rhea. I don't mean it to be like that. I love you. That would be okay. I don't need to hear if your theory said it's right. I don't. Well, I just realized this is all in English. Я вдруг осознал, что это все только на английском языке. But I see Russian words there. Is
this translating what's going on? No, no. Russian voices. I totally agree with you, Leah, but I hear what you're saying. So, I've seen this. If you just play, I think they 70% they will. Но говорят, что есть русский перевод, конечно. Просто посмотрим, а потом разберемся. Right. I don't need to always be right. I would just like to be her. I'm sorry. I hear that you feel that way, Rhea. I don't mean it to be like that. I love you. That would be okay. I don't need to hear from everything I said is right. I don't really agree with you, Rhea, but I hear what you're saying. And I love you. And I don't know what to do now, so I gotta go. Right. So you help me. You're saying something incredibly powerful to this man. Okay. What you're saying to him, if I'm hearing you right, is you're saying to him, Matt, I don't need you to be perfect. I don't need to be right. I don't need you to be right. I don't need you to fix it. Need you to fix it. It's okay for me to be disappointed sometimes. I just need to know that I'm important to you and you can reach for me. That. So could you please summarize? Сначала идут такие очень страшные жалобы женщины на партнера, по тону понятно. А терапевт говорит о том, что вот сейчас то, что вы сказали своему мужу, такое очень мощное послание, да, то есть вы ему говорите о том, что ну мне не надо, чтобы ты был совершенным, мне не нужно, чтобы ты был идеальным, я согласна иногда быть разочарованным, мне не нужно, чтобы ты был идеальном сексе, но я хочу знать, что ну я важна для тебя. That's all I need. What I'm doing here is outlining and going and reflecting her attachment hurts, her attachment needs and longings, and listening to her. My assumption is validating her, reflecting her feelings helps calm her down. Helps calm her down and be able to come more into the moment and stay with the present process. Ну, то, что я, это то, что говорит терапевт, да, то, что я здесь слышу, это то, что она обращается к партнеру, что если вы будете просто откликаться, если вы будете просто говорить о том, что вы ее слышите, о том, что вы ее понимаете, то ну, это поможет ей успокоиться. I'm sorry you're upset, Rhea, and I love you. Yeah, care about how you feel. Yes. I care that you're hurt. I don't mean it to sound and like even that. Though we're getting caught in this dreadful dance here, I love you. You need reassurance. Yeah? That's what you're telling him? Yes. You're saying to him, I love in you, those moments, even though it sounds like I don't love you, and even though I don't know what to do for you, and I can't really be this person, and I don't have anything for you, I do love you, and I don't know. You might be telling me, Matt, that you don't know how to be with me right now and that you're overwhelmed right now. What I need is somehow to know that you're still struggling to be with me. I matter to you and that you love me in spite of all this. Because I don't really know that you love me right now. Right. I need reassurance. Okay, she's saying, I hear what you're saying. All I need. Она говорит о том, что я слышу, что все, что мне нужно, это чтобы ты сказал, что я слышу то, что ты говоришь. Я не нуждаюсь в том, чтобы ты был совершенным. Я хочу просто знать, что я для тебя важна. Просто чтобы у меня было вот это чувство, что я для тебя что-то значу. Sue Johnson is doing this. И что тут здесь делает Сью Джонсон? Look at the husband's Matt's body. Она смотрит на мужа, на Мэтта. Look at his body. И смотрит на его тело, на его лицо. And what do you think's going on with him while she's? И смотрит, ну что с ним происходит? While she's empathizing with her. Look what's happening to him. То есть это так выглядит, что Сью Джонсон, да, она как бы симпатизирует этой женщине. Yeah.
И одновременно смотрит на то, что происходит с ним. Она в эмпатии с ней, а наблюдает за ним. I just don't know that he loves me, really. Can you tell her right now, even in those dreadful moments? This is the first time that I create an enactment, which is a central part of EFT. What I've done is gone in and tried to distill her emotions, really focusing on the attachment meaning, and get a more clear sense of her core emotions, her primary feelings underneath all this anger, and then ask her to give this emotional signal, this clear emotional signal about these underlying feelings to her partner. So she's saying, I want to get to the very core underlying affect, and then say this to her, and then ask her. Она говорит о том, что она хочет подобраться к самым таким, ну, как бы к сердцевине, да, к этих аффектов. И то, что она хочет, ну, сделать так, чтобы, ну, для этой женщины было безопасно. И она все время как бы, ну, верифицирует, да, она все время спрашивает, вот это то, что вы говорили своему мужу? Not just the words, but the underlying meaning. То есть она не просто какие-то там слова эти там повторяет или выхватывает, она все время подчеркивает смысл. The underlying meaning of what she wants to say to her husband. Она все время, терапевт, да, подчеркивает тот смысл, который вот жена хочет сказать своему, тех слов, которые жена хочет сказать мужу. And she clarifies that with the wife. И она сначала проясняет это с женой, says, а потом говорит ему, да, то, что она, то, что сказала жена. Она это называет отыгрывание, отыгрывание. Это очень сложный язык, это из психоанализа. Unintentional conscious enactment is what she's setting up. Even in those dreadful moments, it would help me so much not to spiral down into despair, to know that even though we're caught in this dreadful clash of titans, that I still matter to you, that you love me. Can you tell me that? That's what I'm longing to know. That's what would fix it for me in that moment. Can you tell me that? It would help me calm down. And it would help me stop trying to be right or to make my point to you if you could just reassure me. Somehow reassure me and tell me that you love me. Or make some gesture that would just reach for me. Yeah, but if you... So you're noticing his body language. Вы видите этот язык тела, его язык тела, у него руки так замок собран. Reach for me. Anything would be nice to make me feel like you don't just have nothing for me. Right. I hear what you're saying. I hear that. My immediate reaction is, nobody's doing that for me, and I'm putting forth one more effort. My finger is in the dam, and the water is lapping over. Yeah. And I got to do one more thing. Maybe Eric can comment, and I can translate. That would be better. So his reaction is pure anger. Wait a minute, are you kidding? My finger is the dam. This whole land is going to get flooded. My finger's in the dam, and you want me to do more? One more thing? So he's really angry. He's not feeling like his needs are getting. So, but at least he feels safe enough to say this. Ну, то есть он до такой степени, ну, видно, как он начинает очень сильно злиться и такой выбрасывает эту злость, говоря, что ты хочешь, чтобы я еще что-то сделал, когда я, в общем, полностью уже сам в грязи, ну, в дерьме, в грязи, и сейчас все это, и так все уже вылезает наружу, а еще что-то от меня требуется, то есть еще я должен какой-то там шаг вперед делать. Okay, and then what? No, we don't have any more of this tape, so it's. У нас уже тут дальше нет продолжения этого видео. There are other sessions
Там были и другие сессии. You may want to buy this whole tape. It's about $250. Вы можете купить эти все записи за $250. But what she does next is now turn to him. Но то, что вы можете сделать следующее, то, что она делает следующее, это она к нему обращается. And try to get him to say what his emotional reactions are, which he just started to do. И обращается к нему и пытается заставить его сказать, ну, как бы побудить его к тому, чтобы сказать о его эмоциях. Здесь она просто только начинает это делать. And then again with him. Tries to go beneath the actual language and reaction. И дальше вместе с ним она пытается как бы пройти, ну, ниже вот этого уровня там обычного языка и обычных реакций. To the very heart of his own emotional needs. То есть к самому такому, к самой сердцевине его эмоций. To the heart of his desperation and pain. К самому, ну, как бы к сердцевине его отчаянию. And again she says, okay, is this it? Is this, have I got it right? And he gives her a chance to, him a chance to correct it. И дальше она как бы уже теперь с ним проверяет, да, это вот это вы хотите сказать? И теперь уже у него есть шанс как-то скорректировать, да. Which he does, and then she adjusts, says, okay, so this is what you do. То есть она все как бы точно так же, как и с женой, и с мужем, она все время как бы, ну, проверяет, уточняет, вот это как раз то, что вы имеете в виду. И тогда, когда она уточнила это, она говорит, да, хорошо, можете теперь сказать это ей. So it's really a kind of, it's very Rogerian for one thing. Это так, действительно очень в стиле Роджерса. It goes a little more affect-based than Rogers did. Это как-то немножко, ну, больше аффективно, нежели это у Роджерса было. I mean intense, deep primary affects. Она как-то, но как бы идет в сторону более глубоких первичных аффектов. But it's still Rogerian. Но это все-таки роджерианский подход. She's really educating them on how to. Она на самом деле, ну, как-то занимается их таким образованием, да, каким образом вести себя в этих отношениях. What you could say, essential affect communication. Да, то есть то, что вы можете назвать essential affect communication. Essential affect communication. Fundamental. Да, фундаментальная вещь – это такая эмоциональная коммуникация. Первичная коммуникация эмоций. Вы можете сказать там какой-то, ну, центральный, да, какой-то сердцевинный эффект. Or in the language of modern neuroscience, primary affect. Вы можете, да, сказать первичный эффект. So, any comments or? Какие-то комментарии? Worth seeing the whole thing. If you get a chance. У вас есть шанс. It'd be great if, I don't know, famous rings. Can you guys afford this video? Было бы хорошо увидеть все видео. Можем мы себе это позволить, Римас? Just a suggestion. Great. It's a great teaching. Video. Great teaching. Это очень такое великолепное учебное видео. We buy videos from training videos from Yala. Okay. У меня такой вопрос.
У меня такой вопрос, что вот очень часто люди говорят и терапии, и всюду в жизни, что любовь кончилась. Very often people say that life is love in life, that love is finished in the relationship, love is gone, love is finished. Что это значит в контексте всего этого? What would that mean in the context of where are we now? Life is gone, love is gone. Yeah. Eros is life, Eros is love. Yeah. What does it mean? Eros is life, Eros is love. Что значит, что what means when love is gone? Yeah, I call died, that, I would say. I would call that despair. That existential despair. Existential отчаяние. But I don't believe that in this side. Но сам Эрик не верит в то, что она может умереть. Yeah, we. Me either. Yeah, we especially want love in those last minutes of our life. Даже в самые последние минуты своей жизни мы больше всего нуждаемся в любви и хотим любви. To go to the grave not feeling love. Я очень часто скажу на это, что я не верю это, что я очень часто говорю на это, что я не верю, что любовь может умереть. Это что-то другое должно быть, что умирает. Sally is always saying very often that love cannot die. It's something else that dies. Uh-huh. Hope. Надежда. Hope, yeah. Faith. Hope, вера, confidence, уверенность. Yeah. I have personal experience of this. Yes, личный опыт. Because I had a in 1980 I was hit by an automobile while I was running. By what? An automobile. В 1980-х меня сбил автомобиль, пока когда я бежал. And so everything from here, right down to the bottom of my foot was broken. Everything. Is нога все было сломано от пояса до низа. So I was 4 months in a hospital bed with my leg held up in the air. 4 месяца в больнице в госпитале как с ногой вверх. And I was a runner and a mountain climber. Я был и бегун, и я лазил, любил восхождение на горы. But I had about 17 surgeries and many, many blood transfusions. И у меня было 17 операций и очень-очень много переливаний крови. And several years later. Несколько лет позже, спустя несколько лет. Within 2 years, I was donating blood. В течение 2 лет я сам жертвовал кровь. And I got a message back saying we will no longer take your blood. Я получил обратно сообщение из этого места, где я давал кровь, что больше мы твою кровь не возьмем. Because you have non-A, non-B hepatitis. Потому что у тебя гепатит A и B. Non-A, non-B. Non-A, non-B. Не A, не B. Hepatitis. Yeah. Yeah, but then in the 90s, 10 years, 15 years later, they gave us another name, hepatitis C. Гепатит С, то есть это тогда в 80-е никто не знал о гепатите С, был не А, не Б, а через 10 лет его назвали гепатит С. And I didn't believe this, but many people believe this was something that could be transmitted sexually. И я то не верил, а многие другие верили в то, что это может передаваться сексуальным путем. So I thought, this is hopeless to find a partner now. То есть у меня не осталось надежды вообще найти партнера с таким диагнозом. Ну, у меня с моим диагнозом. And so I actually, for some years, I gave up on love.
И на долгие, ну, довольно, на несколько лет я вообще забил, ну, то есть вообще перестал искать любви. And I was certain I was going to die fairly early. И я был уверен в том, что я очень рано умру. And I even stopped paying taxes for 10 years. Да, only 10 taxes. Я даже 10 лет перестал платить налоги. I thought they could drag the money out of the grave. Думаю о том, что они могут вытащить эти деньги из моей могилы. But then, several years ago, a patient of mine. Но несколько лет назад один из моих пациентов. Had a husband who was getting experimental treatment in a local clinic. У одного из моих пациентов был муж, который получал экспериментальное лечение в одной из клиник. And I read about this treatment. И я прочитал про это лечение. And I tried to get into a program. Research program. Я попытался попасть в исследовательскую программу. I didn't qualify for 3 or 4, and then finally was accepted. 3-4 раза меня не принимали, но в конечном итоге приняли. And I started taking this drug, very powerful drug. И я стал принимать эти очень сильные лекарства 3 месяца принимал. And almost within a few days. There was no more hepatitis C. И через пару дней гепатит С в моей крови больше не было обнаружено. From 5 million viruses, every milliliter of blood, there were 5 million viruses going through my system. Из 5 миллионов вирусов в каждом миллилитре крови через мою кровь проходили, то есть правильно было. То есть по сравнению с тем, что было раньше, 5 миллионов вирусов в одном миллилитре крови, теперь уже не обнаружили никаких вирусов. And so, but I was very depressed, and I thought, oh, this is not going to be a happy ending. Но у меня была очень сильная депрессия, и я думала о том, что счастливым мой конец не будет. And my life as a sexually active man and enjoying. Особенно моя жизнь как сексуально активного мужчины и наслаждающегося жизнью и была закончена эти мысли. Но меня вылечили. So, and almost immediately I said, okay, I'm 69 years old, so I've got some time to make up here. Сразу же я сам себе сказал, так, мне 69 лет, у меня еще есть время, чтобы наверстать. And so it's a new existence these days. Для меня это новое, ну, абсолютно совершенно новое существование, пребывание в мире. But I know this despair. Но я знаю это отчаяние. That the possibility of fresh, vital, new love is gone. Что возможность новой, свежей, прекрасной любви выходит из жизни. Of course, this was a physical. Ну, конечно, в принципе, это было больше физическое такое, это же физическая потеря. But it could be other kind of problem that could give the person the same feeling. Но она может быть и какого-то другого рода, и у человека будет такое же чувство. That my hope for love, что моя надежда на любовь, my longing for love, моя потребность, моя такая, очень большая потребность в любви, the possibility of enjoying a lustful existence. Возможность насладиться последним духом вот этого полного бытия. Is over. Закончилось. Really convinced of this. Навсегда и безвозвратно. It's a dreadful feeling, and it's despair. Это жуткое, очень жуткое чувство, и оно наполнено очень большим отчаянием. So it's very easy for me to empathize with somebody who comes with this kind of an issue. Мне очень легко быть в эмпатии с кем-то, кто приходит с такой трудностью. And of course, I told myself, "Oh, I don't need it." И конечно же я себе сказал, что я победил. I can go to the grave alone. You did?
I didn't go to the Grand Opera. I'm standing here talking. I know. I actually felt it outside. So. И да, и я в общем это победил, и я один в могилу не лег. Ну и не лег, в общем не лег. До сих пор я здесь. Despair of ever loving again. Отчаяние от понимания того, что я, может быть, никогда не буду любим и не смогу любить, это ужасно. Эрик, скажите, пожалуйста, вот, если брать этот отрывок, его связь с темой семинара, да. Можно рассказать поподробнее об этом? Could you tell us about this piece of video we saw? How could we attach it to the topic of our seminar? How is it attached? First of all, these two people obviously loved each other. Но прежде всего есть два человека, очевидно любящих друг друга. So there is a clear attachment. Есть очень явная такая связанность, привязанность между ними. She was his primary love figure. Она была его первой, как-то первичной фигурой любви, главной. А он для нее был такой первичной фигурой. И доказательством этого является то, как много ну, горя, да, печали вот она переживает. How much anger he was feeling. И как много ну, злости вызывает у него ее чувства, самым чувством. So when there is that level of anger, когда есть вот такой вот уровень злости, or even hatred, и так как-то иногда даже и ну, побить могут. You know there has to be love. Вы знаете, что здесь должна быть любовь. You cannot hate what you don't love. Вы не можете ненавидеть, если вы не любите. So that's one part. Это одна часть. Second part is they, а вторая часть. They both wanted. Они оба хотят, хотели. To have that relationship go into the future. Для того, они оба хотели того, чтобы эти отношения продолжались дальше в будущем. They were on the edge of giving up. Они были, ну, что называется, на грани того, чтобы, ну, бросить друг друга. Giving and receiving love from one another. Да, то есть, отказаться от того, чтобы давать и получать любовь в отношении друг с другом. But they had not stepped over the edge. Но они не сделали шага за вот эту грань. They were both standing on the edge of the cliff. Они стояли на, ну, как бы сказать, там, на этой грани, да, со стороны, с одной стороны. And looking at each other, frustrated. И смотрели друг на друга. And, but they wanted, they both wanted to grab hands. Но они оба хотели того, чтобы, ну, как-то взять за руки и уйти от этой грани. So this whole thing was about the restoration. Как бы восстановление, нового выстраивания. Or repair. Или исправление, восстановление. Of many, many years of mismatches. Да, многих-многих лет несовпадений. And so they were, that's why they were in therapy. Это почему они оказались у терапевта, в терапии.
So we have many EFT therapists. Очень многие вот терапевты, которые работают в этом подходе эмоционально фокусированном, они не хотят работать с теми, кто приходит, чтобы развестись. Они всегда говорят: идите к другому терапевту. Я только хочу работать с теми людьми, которые чувствуют еще что-то. Какое-то желание у них остается и надежда на то, что удастся исправить, что можно создать новую связь, какой-то новый и способ бытия вместе. Помогло вам ответ? Еще какие-то вопросы, комментарии? В данном учебном фильме Сью Джонсон несколько раз прерывала пациентку и физически ее трогала. Насколько вы допускаете для себя физические контакты в работе? Тем более с учетом данной темы. In this video, we have seen that Sue Johnson several times interrupted the patient, this woman, and so with a touch her. And how is it normal for you? How do you allow in your practice touch patient? She's. I don't touch. Я не прикасаюсь. Patients, I sometimes will shake hands. Я не прикасаюсь к пациентам, иногда я пожимаю им руки. And I once in a while will have a patient who just it's a very natural way of being, and it would be an insult not to have a little embrace. Есть такие пациенты, которые были бы обижены, если бы их не обнять. For example, I had a patient who was came from a very influential family. Я, например, у меня был пациент, который пришел из семьи, в которой очень такой влиятельный. And was close to the royalty of one of the European countries. И был очень близок к какой-то королевской фамилии в Европе. So very dignified Spanish. Такой очень знатный, что ли, высокомерный. But after every session from the very beginning. Но мы начинали каждую сессию с самого начала. Такой элегантный. Успел возразить. I had no time to say no. Надо было спрашивать. Надо ли было спрашивать разрешение? So it would have been an insult to respond to this. Если он был бы оскорблен, если бы мы этого не сделали в начале сессии. More recently, I had. Более давнее время. Patient referred from San Francisco to New Mexico. Пациент пришел. Приехал из Сан-Франциско в Нью-Мексико. She moved from New Mexico. From San Francisco to New Mexico. Он просто переехал из Сан-Франциско в Нью-Мексико. And she had been in therapy. И пациентка была, и она была в терапии. And at the end of every session. И в конце каждой сессии. She was a very tall. Она была очень высокая. Blonde woman. Блондинка. She was the woman, by the way, that I called my girlfriend's name. Это, кстати, была та самая женщина, которую я нечаянно назвал именем своей подруги. And so, from the very first session. И с самой первой сессии. She would give me the check. Она давала мне чек. And throw her arms around. И так вот свои руки на меня клала.
Yes. Примерно так. And so this went on for oh, 2-3 years. И это было так 2-3 года. And then we had a different kind of conversation. А потом у нас было, ну, такое, такая беседа немножко другого рода. And it was much deeper than any conversation we had. И она была гораздо более глубокая, чем все те беседы, которые у нас были до того. But I felt still a little confusion in her mind between. Я чувствовала некоторое замешательство, да, у нее было, в ней было, да, между. Between what psychotherapy relationship is. Между, ну, какая-то путаница у нее была в голове между тем, чем является психотерапия. And social relationship. И что такое социальные отношения. And so I thought we have to make sure this is professional relationship. И мы с ней так как-то должны были удостовериться, да, уверить друг друга в том, что это у нас профессиональные отношения. So the next session. Ну, поэтому на следующей сессии. I said. Я сказала. I summarized the previous session. Я, ну, какое-то такое резюме сделал предыдущей сессии. And then I said to her. Я сказал ей. By the way, кстати, I've been wondering. Я хотела бы спросить, поинтересоваться. With your old female therapist. Вот ваша прежняя терапевт, женщина. Did you hug her every session? Вы тоже с ней обнимались каждую сессию? And she said no. И она сказала нет. I thought this was a habit from a San Francisco therapist. Я правда, я сначала подумал, что может это такая привычка у терапевтов из Сан-Франциско. These Californians have no boundaries. Калифорнии. So she said no, and then. Она сказала нет. She looked at me and she said, "Do you hug your other patients?" И тогда она посмотрела на меня и спросила, а вы обнимаетесь с другими пациентами? I said no. Yes. So, and she got very embarrassed. И тогда она стала очень. And she felt she had imposed. А она тогда очень застеснялась сначала. She was very embarrassed. Ага, она стала очень смутилась. And she had the feeling that she had imposed this on. И она как-то, у нее появилось такое чувство, что она это как будто бы мне навязывала. И она что-то, ну, что-то, как будто бы она что-то делала против моей воли. И даже подумал, может быть, я, может быть, она не настолько красива, чтобы. Она думала, что, может быть, она не настолько красивая, и я не настолько, и она мне не настолько нравится, чтобы я ее хотела обнять. So we had to have a conversation about that. То есть мы как-то об этом переговорили. And then I said, well. И тогда я сказал, хорошо. You hug your friends. Вы обнимаете своих друзей. And you started out hugging me, but you hug most of the people you like in your life. Но вы начали обнимать меня, и, в общем, вы это делаете со многими людьми, которые вам нравятся в вашей жизни. But maybe in some ways this casual, like everyday life experience. Может быть, это, ну, так обычно, как такой повседневный опыт. Keeps us from going as deep as we went last week. Давайте мы. И вот этот вот опыт такой, который ты используешь в повседневной жизни, обнимая других людей, мешает нам продвигаться так глубоко и так далеко, как. And we want to go. На прошлой сессии. This was very important what you said last week. And why don't we try not doing that anymore at the end and see how it goes for a while. Так как на прошлой сессии то, что мы делали, было очень важно, давай, может быть, мы как-то. Ну, приостановим эту привычку обниматься так и посмотрим, куда нас это приведет. But it gave us an opportunity to discuss
это нам дало возможность обсуждать ее чувства о том, что она не красивая женщина, что она себя не чувствует красивой. И даже вызывающее желание у мужчин, желание мой. Don't do that anymore, right? You don't hug anymore? No, I still see her. Yes. But we don't hug. You don't hug anymore. We don't hug anymore. Oh, hug anymore. Okay. No, больше сердце с тех пор они больше не обнимались. Но до сих пор еще она к нему будет. But you're seeing her. That's what I should say. Yeah. Okay. Yeah. So, and there's another person that I've been seeing for. I don't know, 8 or 9 years, who was, she came after a psychotic break. И еще другая пациентка, которая, с которой приходит ко мне около 8 лет, которая пришла ко мне после психотического случая, психоза. And it's very clear over time, a very intense erotic connection both ways. И понятно from yours part. Yeah, both sides. Да, и понятно, что через какое-то время у нас произошла такая, ну, очень сильная эротическая связь случилась вот, ну, в терапии. Yeah. Но не имеется в виду не связь, а в терапии. Which we have talked about in quite some detail. Которую мы очень в деталях обсудили. Especially very early on. Особенно early in therapy. Особенно на ранних стадиях терапии. After there's no more threat of psychotic experience. После того, когда, ну, прошел этот опасность повторения психотического психоза. And also, where there is a very solid connection between us. И это нам позволило создать очень устойчивую связь между нами. And but we have never touched. Но мы никогда не трогали друг друга. And there is clearly sexual eros. Там был явный сексуальный эрос. In the room all the time. Ну, между нами все время присутствовал. With somebody, especially somebody that you have with those kinds of intense feelings, it's I think it would be a serious mistake to start touching. И особенно если с кем-то есть такие очень сильные эротические чувства, это очень большая ошибка начать трогать друг друга. And I asked Boss about this long before I ever saw this patient. Я спрашивал босса задолго до того, как у меня появилась эта пациентка. And what he said to me is that when this kind of thing happens, of course he was 84 years old. И он мне сказал, что если такое, что-то типа такого происходит, ну, конечно, ему было 84 года. But he said he always used to say to patients when there was a desire for something physical, physical contact, hugging, touching, holding hands. He was saying that to them. Yeah, when they had that desire and they would express it to him. Когда пациенты босса, когда у них, значит, босс отвечал на этот вопрос так, что когда у него были пациенты, которые высказывали такое желание, направленное в его адрес, то тогда он им говорил. Therapists and even very famous analysts have sex with their patients. Well, it's not such a good habit. But, you know.